А что вы, дети, я говорю, вы лучше знали, как велик и могуч русский язык, я буду вам прочитать стихотворение Пушкина. Ну, по памяти говорю, как вспомню. Буря мглою небо кроет, покрывает, вихри снежные крутит, вертит, то как зверь она начинает выть, то плачет, как маленький ребенок. Слушай, вообще рифмы нет. А еще Пушкин называется.